День в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Следующая неделя станет определяющей для Украины, сообщил президент Петр Порошенко в Северодонецке. По его словам, договоренности с российской стороной достигнуты. И скоро будет понятно, насколько они искренне, сможет ли Москва усмирить бандитов, которые расстреливают мирных жителей. Во время рабочей поездки в зону АТО глава государства проверил подготовку украинских военных к зиме и побывал на опорно-дозорном пункте в районе города Курахова в 32 километрах от Донецка. Это новый вид военного укрепления. Он обеспечит военным надежную защиту и одновременно позволит контролировать значительную часть территории. Петр Порошенко приказал построить тройную линию обороны в Донецкой области, создать мощную санитарную защиту. Все это поможет не допустить террористов и диверсантов на территорию других областей страны. Также глава государства рассказала о проведенной работе в зоне АТО за время перемирия. Я на вас полагаюсь, и я как верховный главнокомандующий уверен, не просто надеюсь. А уверен, все у нас будет, будет победа, будет свободная Украина, будет мир, построим чистое, нормальное государство, без коррупции, с эффективной властью, чтобы когда вы вернетесь домой, ваши семьи, ваши жены, ваши родители, ваши соседи, ваша местная власть поклонилась вам в ноги и поблагодарили за то, что вы своей безукоризненной службой,

Подготовку к зиме начали на мариупольских блокпостах. Там устанавливают контейнеры для военнослужащих. Конструкции специально разработанные для отдыха солдат в холодное время года, сообщат в Мариупольском горсовете. Сейчас приступили к утеплению 62 из них. Каждый рассчитан на 14 человек и оборудован печкой и всем необходимым для комфортного проживания. На каждом блокпосту в течение 5-6 дней смонтируют по 3-4 таких конструкций. но после оборудуют еще 40 подобных контейнеров на дальнем периметре. Обороны. Кроме того, в Мариуполе планируют закупить 300 теплых курток для военнослужащих. Ситуация вокруг Мариуполя стабильна и находится под контролем украинских военных, отмечают в пресс-службе АТО. На территориях в зоне операции обстановка остается сложной. За сутки террористы совершили более трех десятков обстрелов, в основном вблизи населенных пунктов Дебальцева и счастья. Ночью неподконтрольные вооруженные формирования зенитных установок ЗУ-23-2 и стрелкового оружия дважды обстреляли позиции украинских военнослужащих вблизи счастья. В 4.15 обстрелян блокпост наших сил вблизи станично-луганского. Минометный огонь велся по населенному пункту Маренко и позициям в районе кургана могила Гостра. Накануне в Донецке в результате артобстрелов погибли три мирных жителя. Еще четверо получили ранения, сообщат в Гурсовете. В ночь на 11 октября не прекращались обстрелы Куйбышевского района. Повреждены частные дома. Из-за аварии на коммунальном предприятии «Вода Донбасса» возникли перебои с водоснабжением в Куйбышевском, а также Ленинском, Петровском и Кировском районах. Как сообщают в мэрии, коммунальные службы Донецка работают в штатном режиме, а транспорт ходит по графику выходного дня. Российские спецслужбы готовят провокации на праздник Покрова 14 октября. Их цель – разжечь религиозную и общественную вражду. Об этом сообщают в Киевском патриархате. Там говорят, что из достоверных источников получили информацию, что под видом украинских националистов готовится нападение на Киево-Печерскую лавру и храмы Московского патриархата. Уже сейчас из разных областей Украины поступает информация о распространении листовок якобы от имени украинских патриотов и сторонников Киевского патриархата. В них содержатся призывы к физическое расправе над духовенством Московского патриархата и к захватам храмов. 14 октября также чтут память украинских казаков и повстанцев УПА. Крымских студентов, спевших гимн Украины, вызывают на допросы и грозят исключением из вуза. Крымские блогеры сообщают, что ФСБ установила личности всех студентов по фото и видео в интернете. Уже две недели ребят терроризируют допросами, требуя выдать инициатор в акции. Напомню, инцидент произошел 9 сентября. Спикер оккупационного госсовета Крыма Владимир Константинов приехал в Крымский индустриально-педагогический университет, в котором учится много крымских татар. Знак протеста против в аннексии Крыма России несколько десятков студентов стали петь украинский гимн. США усилят санкции против России, если она не выполнит минские договоренности в ближайшие недели. Об этом заявил заместитель советника по национальной безопасности США Тони Блинкен. В то же время Вашингтон готов начать переговоры о сворачивании санкций, если Москва выполнит минские соглашения основным требованием является вывод российских России своих войск из Украины и возврат контроля над границей украинским силам. Кроме того, Кремль должен принять участие в мониторинге перемирия в буферной зоне между украинской армией и террористами. В новой избирательной кампании кандидаты в депутаты не брезгуют старыми методами работы. Уже открыто 11 уголовных дел, связанных с подкупом избирателей, сообщил советник главы МВД Антон Геращенко. Весной этого года министерство предложило усилить ответственность за это. В законопроекте, разработанном в МВД за продажу голоса, предполагается штраф от 3 до 5 тысяч гривен. Антон Геращенко призвал СМИ и граждан фиксировать факты подкупа и сообщать о них в правоохранительные органы. Информацию о подобных правонарушениях принимают и в СБУ. Национальный банк Украины продолжает стабилизировать валютный рынок, в частности через валютные аукционы и интервенции для подкрепления банковских касс. Во время интервенции, которую он был провел в четверг, было продано более 99 миллионов долларов. Валюту приобрели 54 банка и было удовлетворено 80% спроса на рынке. Вчера же под клиентские контракты сумма интервенции составила 200 миллионов. Продают ли банки валюту населению, проверяли наши корреспонденты. Укрепить национальную валюту помогают еженедельные валютные интервенции. Используя такой механизм, регулятор уже через несколько недель планирует полностью удовлетворить спрос населения на иностранную валюту. Тем более, что банки, принимающие участие в торгах, находятся под неусыпным контролем. Проверки банков и проверки обменных пунктов, купивших у нас валюту на валютных аукционах или во время интервенции, происходят почти ежедневно. 9 октября Национальный банк Украины провел валютные интервенции для подкрепления банковских касс на сумму 99 миллионов долларов. По фиксированному курсу 12 гривен 93 копейки за доллар. Всего в операции приняли участие 54 финучреждения. Соответственно, иностранная валюта в банках есть. Но продают ли ее населению? Давайте узнаем. Проминвестбанк. Попробуем купить доллар здесь. Здравствуйте, а у вас возможно купить доллар? Можно. Все, что вам можно. Хорошо, спасибо большое. Смотрите, у нас электронная очередь. Когда на мониторе появится в первой колонке ваш номер, пройдете в кассу по левой стороне. Будем тридцать вторыми на обмен валют. В Инвестбанке доллары есть для всех желающих. Проверено БТБ. Вполне реально купить американскую валюту и в Укр Причем продают валюту не только перед телекамерами. Пошла в Укрсибанк недалеко от моей работы. Купила 230 долларов. На 3000 можно купить валюты. Еще сказал кассир, что это сейчас эта сумма, это самая популярная сейчас сумма. Ну, смеется, с шуткой. Ну, то есть это я не одна купила, раз он говорит, что это популярная сумма. Произошло все очень быстро. Вот за пять минут, мне кажется, это за последнее время самый, самое быстрое получение долларов. Нет проблем с американской наличкой и в банке ВТБ. Честно отстояв очередь, можно приобрести доллары на 3000 гривен. Со второго раза удалось купить валюту в банках НАДРА и финансы и кредит. В 9 утра подкрепления для касс этих отделений еще не успели подвести, говорят кассиры. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, у вас возможно купить валюту? Возможно, на депозит. Только на депозит? Ну, пока да, потому что еще не было подкрепления. А когда будет подкрепление? Где-то после часа. То есть после часа у вас можно будет купить валюту? Вы приезжайте, да, если вы успеете. А вот после обеда доллары и в банке финансы и кредит, и в НАДРА продавали весьма охотно. Как сообщили в НБУ, регулятор намерен применить строгие меры ко всем банкам и не банковским финансовым учреждениям, которые нарушают правила продажи валюты населению. Их даже могут лишить валютной лицензии, если будут выявлены серьезные нарушения. Вчера мы Вчера мы совместно с МВД проверили 21 обменный пункт и кассы банков и выявили около шести нарушений, в частности, серьезные нарушения. Мы вскрыли три конвертационных центра. Александр Писарук отметил, валютные интервенции – эффективный инструмент, который используют во многих странах. По его словам, объемы рынка незначительные, поэтому на размерах золотовалютных резервов они не отразятся. Учитывая эффективность мер, которые сегодня применяет Нацбанк, стабилизации валютного рынка можно ожидать уже до конца этого года. Юлия Боднер, Наталья Пругар, Александр Бан и Александр Грибань, БТБ. Оставайтесь с БТБ, увидимся меньше, чем через час.